уважаемые запорожцы! Сегодня к нам в гости пришел общественный активист, представитель Всеукраинской молодежной общественной организации «Евромолодь» Ярослав Храбский. Добрый день. Добрый день. Ярослав, самое главное, то, что сделала молодежь год назад, это она вышла на Майдан. Эти были Майданы по всем городам Украины. И все наши подвижки начались с Киева. И студенты принесли в наше общество то, на что мы, собственно говоря, все надеялись. Это изменения. Вот прошел год. Такой вопрос. Вы почувствовали эти изменения? Ну, говорить о изменениях системы, конечно, мы в целом не можем. Потому что система на местном уровне остается приблизительно такой, которой она была год назад. Ну, а изменения в гражданском обществе, изменения в целом украинцев и отношение им к общественным процессам и к политическим процессам, в первую очередь, которые происходят сейчас в нашей стране, конечно, чувствуется. Миллионная армия волонтеров, которая достает невозможные вещи, которая обеспечивает сейчас армию и людей, которые взаимодействованы и проходят службу. Вот тут чувствуются изменения. Если говорить о системе государства, государственного управления, исполнительной власти, тем более судебной власти, тут, конечно, изменений пока не чувствуется. Мы все так же видим, какие происходят судилища, мы все так же видим, какие, к сожалению, наглые судьи, какие они выносят решения по тем лицам, которые не имеют права в принципе выходить там под какие-то минимальные заставы или под личные поручения. Это невозможно. Их надо действительно судить, и они должны держаться за решеткой, потому что они преступники. Этого мы не видим. Мы знаем, всегда молодежь наша шла на шаг вперед нашего общества. По твоему мнению, сколько нужно времени нашей стране, чтобы получить реальные изменения? Хотя бы конкретно вот мы смотрим и видим, что что-то меняется в обществе, там, в судебной системе, в местные исполнительные органы. Как, по твоему мнению, этот процесс должен идти? Если не брать во внимание нормальное развитие, хватило бы 5-7 лет. Но мы не можем не забывать о таком факторе, как война, как сражение, которое происходит сейчас у нас на Востоке. Если они прекратятся, если какими-то удивительными способами мы сможем хотя бы восстановить или нормализировать ситуацию в этих регионах, тогда, я думаю, 5-7 лет при нормальной и законодательной работе, и исполнительной работе ветвей власти, тогда мы сможем почувствовать какие-то улучшения, не раньше. Мы не сможем это сделать за год, 2, 3, не раньше, чем 5-7 лет, а то и 10-15, потому что должно пройти полностью изменение в процессах из-за нормального и закона, и нормального в целом движения исполнительной власти в регионах. И нужно поменять людей, которые уже по 30, по 40 лет, некоторые по 50 лет сидят в исполнительной власти. Их надо сменить, нужно подготовить новых специалистов. Тогда мы почувствуем какое-то движение. Если мы сейчас изменим полностью или поменяем название администрация на представительство президента, но ситуация не изменит. Те же самые функции. Или опять мы говорим, если о децентрализации, мы изменим просто вариант наполнения бюджета, и мы изменим какие-то дотации на субвенции, смысл вообще не поменяется, все так же и останется. А вот мы говорим о молодежи. Мне кажется, что та молодежь, которая была год назад, и та молодежь, которая сейчас, я вижу разочарование. Может быть, я ошибаюсь, но активность молодежи, ее фактически нет, если мы говорим конкретно о Запорожье. С чем это связано? Разочарование? Однозначно это и разочарование в целом. Но есть еще много важных факторов, таких как если раньше молодежь выходила и она чувствовала, вот я могу быть и нацелен, и могу реализовать свое право на государственное управление, если я могу что-то поменять, я один маленький человек, там, или 10, 20, то сейчас они при реализации каких-то своих проектов, своих идей, сталкиваются на эту бюрократию, которая рубит все. Они автоматически забывают, какие проекты, для чего они делают. И они уходят в себя, они становятся еще пассивными. И они думают, да ладно, мы пытались, у нас не получилось. Ты говоришь делать дальше? Ты говоришь о том, что общественное сознание, гражданское сознание, оно изменилось. Но если мы говорим о чиновниках, и о
об этой сфере, то все стоит на месте, так я понимаю? Ну, мы говорим о государственном аппарате. Может быть, чиновники поменялись. Есть много новых лиц и в исполнительной власти, дай бог, там, треть новых лиц в законодательной власти. Но ситуация с государственным управлением и полностью система, она осталась та же самая. Полностью люди, которые пришли, они не могут даже сломить этот хребет этому дракону, который строился, вот, извините, 23 года, которого по полочкам, по кубикам разлаживали, а сейчас они так перерубить его просто не могут. Со временем, если они, конечно, будут дальше долбить эту стену, эта стена упадет. Но сейчас, как эти и разрешительные документы, и куча круговой поруки, 25 подписей, извините, выделить пачку бумаги, надо 25 подписей от начальника управления, от главного бухгалтера, от там, члена контрольно-ревизионного управления и так дальше. Ну, для элементарных, низших, ну вот, для вещей это невозможно просто. Это... Запорожье, город. Что нужно нашей молодежи, чтобы у нее опять появился стимул, и они поверили, что они важны, они двигатели всего прогресса и двигатель всех движений. Что нужно, чтобы молодежь появилась, и мы видели ее дальше, видели это движение? Ну, молодежь однозначно есть. Что нужно? Возможность реализовать себя. Если мы смотрим, что вот облсовет выносит свое решение на бюджетной комиссии ликвидировать 15 центров досуга, ну будем их примерно называть, это библиотеки, образовательные какие-то учреждения, ну, которые являются коммунальным предприятием, в которых, в принципе, молодежь может хоть как-то себя реализировать. Не говорим уже о каких-то спортивных сооружениях, которых, в принципе, в Запорожье нет. Активно заниматься спортом невозможно. Заниматься самообразованием, ну, в принципе, бесплатно или за небольшую плату молодежь не имеет. Так куда ей деваться? Как ей вообще развиваться в этом городе? Если инициатив для молодежи ни со стороны власти, ни со стороны большого крупного бизнеса не поступает, а средний бизнес и развиваться, и датировать молодежь, ну, к сожалению, не может. А городская власть, она что делает для молодежи вообще в городе? Вот мэр сейчас в АТО волонтерит, горисполком там работает по-своему как-то. На молодежь обращают внимание, ты состоишь в каких-то там комитетах, заходишь в те кабинеты. Что происходит в городе именно вот если говорить в целом о исполнительной власти в городе, о местном самоуправлении, да, я состою в городском молодежном совете. Движение, конечно, происходит. В молодежном совете там из 90 делегатов, каких-то там 25, которые более-менее не заангажированы. Ну, вы же понимаете, распределение всех молодежных советов и консультативно-советных органов при всех ветвях власти и при всем, чем возможно. Это лобби одной группы, лобби второй группы. Оно начинается с самых низов, самого этого. Если есть там группа Запорожстали, группа Моторсечи, если будем говорить в целом, и каких-то еще градообразующих предприятий, есть группа этого, красная, синяя, желтая, зеленая. И мы говорим, что каждый через минимальные ветви что-то лоббирует, лоббирует и лоббирует. Ну, мы какую-то минимальную работу, конечно, видим. Какие-то отделы там, работы с молодежью, они работают, они проводят какие-то акции. Сказать, что они имеют какой-то, можно, ну, таким словом, выхлоп больше, чем для минимального уровня и для галочки, ну, очень мало. Работа ведется, но она ведется нерационально. Последняя акция, которая проходила в городе и нашумевшая, это, я так называю ее, валяние Ленина. Вас там мы не заметили. С чем это связано? Почему вы не присоединились? И ваше отношение к памятникам? По поводу моей позиции к памятникам, оно было и будет, и оно не изменится. Памятники должны быть убраны в любой способ. Либо цивилизованным демонтажом, либо, извините, их надо валять. Ну, по поводу Ленина Большого, валять его, конечно, сложно. Ну, памятник, он порождает социальное напряжение. Возле него собирается, кучатся. На 14 на День влюбленных, извините, когда памятнику дают Валентинку, и там говорит: Ленин жив, спасибо, что вы тут стоите, есть фотографии. Ну, это смешно. Но, извините, этот памятник рождает городских сумасшедших, которые потом не дают работать власти, которые заходят в кабинеты, создают какие-то народные рады, всеукраинские рады, создают еще кучу просто нереальных органов, и они входят. Я не могу сказать, что они не являются какими-то там лицами, но все равно они есть. По поводу... как разобраться, вот как раз в тему, как разобраться обычному обывателю запорожцу в общественных движениях? Вот вы сейчас говорите, там, народные рады, еще кто-нибудь. Как обычному обывателю, допустим, молодому человеку, разобраться в этих движениях? Ну, как понять, для начала хотя бы смотреть на название. Если там написано «Президент
всего, чего только можно, или там глава там, всесоюзной, всемирной вселенной, тогда, конечно, это уже сразу откидывать. Потом по направлениям. Если мы смотрим, если, например, какая-то общественная организация, объединение имеет в своей структуре какие-то отдельные подразделения, и она занимается отдельными направлениями, тогда может она еще где-то действенна. Но так мы понимаем, что ну, там 20 человек или 30 не могут осязать все. Или как мы смотрим сейчас, какие события последние происходят. Например, люди, которые, я не думаю, что очень хорошо разбираются в жилищно-коммунальном хозяйстве, и приходят и читают меморандумы тем людям, которые занимают в эти кабинеты. Это ты сейчас говоришь о департаменте ЖКХ? Да, я говорю о департаменте ЖКХ. Я не спорю, что Безлепкин, который возглавляет, он, конечно, не из лучших, это явно. Но люди, которые, извините меня, вообще не разбираются и идут его менять. На кого менять? У нас есть лучшие кандидатуры, у нас есть открытый. Если есть, хорошо, открытый конкурс, 30 дней, подавайте кандидатуры, мы рассмотрим квалификационные требования. Любые люди подадутся, людей будет море. Только, да, сделайте это так, а не назначением мэра за его визой, поменяли, сменили начальника департамента. Но это как минимум неправильно. Есть открытые процедуры, конкурсы. Они происходят. Происходят почему-то в Винницком городском совете, почему-то не происходят в Черновицком городском совете, в Тернопольском. До некоторых времен, этому сожалению, они проходили и в Донецком городском совете. Конечно, там была своя процедура назначения, но они происходили по открытым конкурсам. Почему у нас в Запорожье происходит назначение от руки? Почему просто обычной визой? Ну мы же свободные люди, мы же хотим видеть взаимодействие и публичность нашей власти, открытость перед нами. Риторический вопрос и откровенный ответ хочется услышать. Прошло достаточно времени. Ну, достаточно времени уже для того, чтобы понять, кто чем занимался все эти годы, даже на местном уровне. Да. Почему у нас никто не сидит? Опять же, мы возвращаемся в самое начало нашей карусели. Потому что не работает судебная система. Если мы будем говорить о прокуратуре, какой бы она хорошая не была или плохой, ну сейчас мы смотрим, что она плохая, потому что дела не ведутся, есть много дел, по которым можно или открывать, или не закрывать, не приостанавливать, а хотя бы уже давать педозы исполнителям. Она не ведется. Но опять же, даже если прокуратура доводит до суда, мы видим решение судов. Выпустить на поруки, выпустить под залог, человек выходит или надевает браслет. Чемодан, да? Да, чемодан, уехал, или там смешные абсолютно там залоги, там 20 тысяч гривен человеку, который совершил экономическое преступление и унес из бюджета там в свои карманы 20 миллионов. Но если ему дали 20 тысяч, то он заплатит, уедет и скажет до свидания. Ну вот такая система, ее надо сменить, отношение людей к этому. Люди должны выносить резонанс. Если судят, например, человека, который расстреливал людей на Майдане, то каждый человек должен осознавать, ну извините, но человек 20 людей расстрелял, значит ему надо все-таки поднять резонанс, раструбить это все. И мы видим, публичность работает и на судей. Конечно, судейская бронь в виде неприкосновенности – это то, что мы должны от него отходить. Судьи все равно должны быть прикосновенны, их надо судить не по той процедуре, что Верховный Совет проголосовал, и, извините, только тогда может обычный судья там, Заводского района Запорожья быть вообще как-то хоть минимальным способом к ответственности привлечен. А так, ну, извините, за любое нарушение. Наш прифронтовой город. Мэр взял наш Запорожский и уехал волонтерить в такое сложное время. Как это можно назвать? И что думаете по этому поводу? Ну, по поводу мэра у нас свое личное отношение. Мы не видим его работы довольно давно, эффективной и продуктивной. Конечно, многие люди думают, что жизнеобеспечение города происходит, как бы город живет, не стоит, работает. Ну, для этого есть, извините, там, порядка 10 депутатов, которые входят в постоянную комиссию по жизнеобеспечению. Есть там порядка 5-6 департаментов, которые работают, куча КП, довольно большое количество работников, которым этим обеспечением занимаются. Как бы мэр должен просто это администрировать. Потому что происходит отношение, ну не может вот так человек, на котором возложена такая большая ответственность держать прифронтовой город, притом губернатора нет областного военкома. Непонятная ситуация с областным МВД, если в целом проследовать всю ситуацию, куда уходить с такой должности? Тем более, если он заявляет, там, извините, 2 месяца назад,
надо уволить моего первого заместителя Свиркина, и после этого он оставляет, или там, если я ухожу, приходит Таран. Да, он говорил, нельзя оставить, да, мне должность оставить, ну, будет да. Таран, а тут он уходит, будет, а тут он сам уходит, и в этот сложнейший момент отдает город, ну извините меня, непонятно кому в руки, если он, это с его слов, он говорит, я не знаю, кто такой Таран и на кого он будет работать. Как тут можно судить? С точки зрения объективной, то это какое-то дезертирство. Человек бежит с корабля, который тонет. Наверное, там уходят какие-то слухи. Мы официально еще не видим заявления от прокуратуры, что ему хотят дать подозру в совершении каких-то преступлений. Но если так, то, наверное, он уходит от этого. Мы не можем это обсуждать, потому что официальных заявлений нет. Опять же, мы опять стремимся. Если вот прокуратура скажет, все, у нас есть, только он появится, мы ему дадим. Этих заявлений мы все равно не видим. Опять же, эти подколотные игры. Может быть, он уехал и ищет какой-то там протекторат в лице нового генпрокурора, чтобы эти все дела замять. Потому что мы видим, это Шокин, мастодонт старой системы. Мы видели его резонансные дела. Он, конечно, профессионал, он умеет доказывать, он умеет садить преступников, он умеет распрошивать те дела, которые вроде бы лежат на дне. Но не факт, что он не сможет договориться с нашим мэром. Вот ты давно уже занимаешься, хоть и молод, но давно занимаешься общественной деятельностью. Что тебя на это толкает? Не приписали ли тебя какой-нибудь группировке? Не получаешь ли ты деньги от кого-нибудь? Два больших запроса. Однозначно, что дает? Я студент, я учусь, и пока я поставил цель, пока я еще учусь, я могу себе позволить заниматься общественной деятельностью. Потому что в моем амплуа это занимает очень большой отрезок временной. Но для себя я поставил цель, надо менять себя. Можно научить людей сортировать мусор, можно научить людей заниматься энергосбережением, ставить себе энергосберегающие лампочки, и это надо рассказывать. Конечно, те люди, которые мы крутимся, они в это все понимают. Но есть бабушки, которые включила свет на 250 ватт лампу и сидит себе, смотрит телевизор. А потом, почему так дорого? Почему так дорого? Потому что научитесь экономить, научитесь вести рациональный образ. И это можно научить, не говоря уже о системе образования, которую мы стараемся менять, мы вводим какие-то новые новшества и хотя бы отстоять то, что нужно. У нас будут скоро местные выборы. Молодежь, конкретно ваша организация, готова в этом участвовать? Конкретно наша организация в прямом или непрямом виде участвовать будет, потому что мы являемся в Запорожской области, полностью координируем все программы общественной сети «Опора». То есть мы занимаемся не только избирательными парламентскими программами по наблюдению, по аналитике по выборам, мы занимаемся жилищно-коммунальными программами, мы видим, какой там, провал полностью происходит. Мы занимаемся программами образовательными, это также самое наблюдение за процессом ЗНО. Не знаю, будут ли идти люди в представительскую власть в Запорожье или в области. Мне бы хотелось, чтобы они все-таки шли. Но опять же, если мы найдем поддержку, ситуация зависит в том, если нам дадут место, образно, какая-то демократическая сила, место в списке, мы, наверное, согласимся. Это, наверное, а если, извините, идти на округ, где там уже все засеяно, это можно не назвать засеяно, где там море гречки плавает, а сверху посыпают сахаром и подкидывают туда сливочное масло, то как человек, который, не имея ресурсов, может там выиграть? Практически никак. Это люди там по 20 лет, которые, вы смотрите состав нынешнего Госсовета, 5-6 лет, это нереально. То есть, если так, то влаживать деньги, чтобы не выиграть, тем более деньги надо влаживать не маленькие. Это будут такие рубиконные выборы. Потому что, Совет Верховный есть, президент есть, сейчас зайдут местные советы и начнется реформация. Или мы войдем в деградацию, или мы все-таки сможем реформировать, выведем экономику стагнации и пойдем дальше. Недавно общественные организации объединились и создали общественное объединение вместе. В двух словах, для чего это все? Мы видим, какой ситуации, какое распрошивание происходит. Распрошивание происходит, я не знаю, оно происходит целенаправленно, может какими-то силами, а может просто от того, что люди от большого ума. Но люди с каждым днем становятся все меньше. Если раньше мы там могли провести какой-то майдан, могли провести какую-то совместную акцию, то сейчас мы не можем даже собрать действительно людей, патриотов, профессионалов в той или иной сфере, которые могут подсказать, проконсультировать. И мы ищем
И мы вот нашли, мы соединились. И в дальнейшем мы планируем одной большой демократической группой идти и развивать Запорожье в разных направлениях. Есть профессионалы в безопасности, в образовании, в медицине, в молодежи. И нужно идти только так, потому что без этой взаимосвязи мы опять же нарвемся, и через определенное количество времени мы либо прекратим свою деятельность, потому что она будет неэффективной, либо чужими руками нашу деятельность прекратят. Скажите, пожалуйста, вот такой вот вопрос, но я хочу получить четкий ответ на него. Пройдут местные выборы, в любом случае они будут. Не получим ли мы опять те же лица? Опять тех же депутатов, которые, как ты говоришь, сеяли гречкой, красили лавочки и ставили турники. Мы можем получить ситуацию, люди должны понимать, что мы можем получить ситуацию еще хуже, чем тогда. Потому что тогда там были целенаправленно, лоббировали чьи-то интересы, либо больших предприятий, либо предприятий малых, либо каких-то политических кланов. То сейчас эти же кланы останутся, они заведут там под какими-то лейбами новой формацией. Перекрасившиеся? Они не только они наберут новых людей, они наберут так само молодых, активных, каких-то средних, наберут экспертов, которые там за банку, извините, гречки, в эквиваленте, побегут и будут работать с ними. Придержат, может быть, должности в исполнительном комитете, может быть, они придержат, вот, идите, мы дадим вам возможность реформирования. Но мы можем получить еще большую проблему в тех людях постмайдановских, которые, захотят пойти, и люди их поддержат, которые не являются, может быть, профессионалами. Очень бы хотелось, чтобы прошли действительно профессионалы, и они занимались действительно хотя бы не только жизнеобеспечением, а хотя бы минимальным развитием. Потому что, зачем нам, извините, там 1480 человек в аппарате Запорожского городского совета, исполнительного комитета, для того, чтобы они там переворачивали бумажки и чтобы у нас была вода, этого хватит десятки меньше людей. Зачем нам там где-то есть управление, которое занимается развитием, если развитие не происходит? Зачем они? Значит, они должны быть упразднены, значит, хотя бы пустить эти деньги на медицину, на зарплату, пустить эти деньги в основание, вытащить его из этой пропасти, в которой оно оказалось. Мне тоже очень хочется, чтобы молодежь становилась у руля, чтобы в итоге мы прекращали видеть одних и тех же людей годами, которым давным-давно пора просто в домино сидеть и играть на лавочках. Нет, они идут, и с понятной целью, понятно для чего они занимают опять те же депутатские кресла, опять кабинеты. И самое главное, чтобы народ и горожане понимали, что все в их руках. Надо действительно начинать изменения. Хочу личный вопрос задать. Ты холост? Да, я холост. То есть пока все впереди? Все впереди. И у меня есть, конечно, какие-то отношения, я их поддерживаю. У меня есть родной для меня человек. Я холост, я думаю, пока еще, мне не тот этап фундации, чтобы создавать семью, пока я еще не смогу ее обеспечить. По твоему мнению, в каком возрасте сейчас, к примеру, среднестатистический запорожец уже имеет возможность, даже при нынешнем экономическом состоянии, заводить семью? И это вопрос нынешнего экономического состояния. Разные фунда. Некоторым людям хватает 2000 гривен в месяц для нормального жизнеобеспечения, некоторым 5, а некоторым 50 мало. И в целом, когда человек понимает, что он успешен, что он реализован, и что он может обеспечить и себя, и жену, и будущих детей. Определенного возрастного конечно, критерия? нет. Как минимум человек может обеспечить минимальным. Хорошо, а для тебя финансовый фундамент на каком уровне находится? На начальном, то есть. Нет, я имею в виду в сумме. В сумме говорить? Да, сколько мне нужно денег в месяц, чтобы существовать, жить нормально и так. Я говорю открыто, денег надо много. Если эта сумма должна быть, мы будем говорить в долларах, потому что если с этой экономикой смотреть, эта сумма должна быть минимум $300-400 в месяц, должна быть зарплата, тогда я смогу создавать семью, тогда я смогу знать, что ребенка я отведу в садик, и он будет получать там довольно нормальное, качественное обслуживание, я могу его вкладывать в образование, в спорт, могу себе позволить съездить отдохнуть. Пока я такого уровня не достигну, надо работать, значит, надо развиваться. Почему другие люди могут зарабатывать, а мы нет? Я говорю о честном бизнесе, он есть. Я думаю, что с такой молодежью у нас все получится. Я хочу пожелать успехов вашей организации, вашим ребятам, идти только вперед. Спасибо за то, что пришли сегодня к нам в гости. Спасибо. Был рад.